podéis decir del hígado? Что вы мне можете рассказать про печень? Находится в правом позвоночнике. Está en el núcleo derecho. Что еще? Что есть Две доли. левая Hay dos правая lóbulos. первичная доля и сзади нормально. Одна доля левая, вторая доля правая. Derecho, izquierdo. Правая, левая. Pero a No. nivel posterior, На заднем уровне. ayer dijimos, ¿no?, que Вчера había unos cuantos говорили, что было еще. ligamentos Там были связки, que dividen el hígado которые разделяют печень a nivel posterior на заднем уровне en dos lóbulos más. на две дольки еще. Caudado, Хвостатая доля. perdón, y Вот cuadrado. так. Верхняя Sí. хвостатая, нижняя квадратная. Los ligamentos, estos posteriores, Вот эти задние связки, repliegues de, эти складки перитонео. брюшины, forman como una H. они формируют такую как букву H. ¿Sí? Esto sería un ligamento. И эта связка какая? ¿Hacia dónde va? Куда она идет? El hígado a la derecha Печень справа y una parte a la izquierda. и частично слева. ¿Cuántas caras tiene? Сколько поверхностей у нее есть? Principalmente. 8. Caras. Поверхности. 8 caras. До anterior, posterior. Antero superior. А передняя, верхняя. ¿Sí? Tiene como dos caras. Ну там Antero как superior. две поверхности, передняя, Posterior верхняя inferior. и задняя, нижняя. La cara anterior, Передняя Anatoly, поверхность, Анатолий. este ligamento, Вот эта ¿a связка. dónde irá? Куда пойдет? А плиту. Ahí sí. Я понял только. Y el Теперь да. posterior, А задняя куда ¿hacia dónde пойдет? irá? К чему? ¿Con qué se relaciona? Чем? Al hombro, al cuello. Hacia el hombro, hacia el cuello. Hacia la rodilla. Pilares del diafragma. Creo que perdí la apuesta. Ya, sí. Ayer apostamos con Natasha, con eso me acordaba de lo que dije yo. Y dijimos, buscar una cena, un café y... Наташа, мы с тобой вчера поспорили, по-моему, да? Muy bien. Se relaciona con el hombro. Связано с плечом. La cara posterior inferior, Задняя, нижняя поверхность. el hígado inferior, Печень se снизу relaciona con el hombro. будет связана с плечом, да? Каким образом? Через центральный Через ложный диафрагма. Con pilares del diafragma, con centro por centro frénico. Café cuando Vale. queréis. A ver, volvamos a empezar. Cuando traigo. Давайте начнем. El hígado Печень se encuentra расположена en la caja abdominal. в брюшной полости. ¿Sí? La caja Да. abdominal Брюшная Es una полость, caja коробочка, да, такая? con un Это techo коробочка, которая есть suelo. крыша, дно y una pared. и стена, ¿Sí? да? И el duodeno. Espérate, Погоди. estamos empezando de nuevo. Мы снова начинаем сначала. Si el hígado está Если por debajo del diafragma, Печень под диафрагмой. ¿cómo se puede unir Как? al hombro? Может соединяться она с плечом. Que tenga una relación, То, что там есть взаимосвязь, que un problema de hígado это да. te pueda dar un problema de hombro, Есть проблема с печенью, которая significa может быть que haya un связана с плечом. ligamento. Но это не говорит о том, что есть связка, que lo ata которая al hombro. крепит к плечу печень. Нервио френико. диафрагмальный нерв. Нервио френико. Ayer José ha dicho algo linfático por el sistema linfático. Ahí pone. Чё? Это Когда вот тут вот было. Да, урач, я рад. Может, я пьяна? Через воротную связку. Claro que hay una cadena visceral, Естественно, есть висцеральная цепь, sí, que ata которая el крепит abdomen, живот, el hígado печень al diafragma к диафрагме. y el diafragma lo И puede relacionar con el диафрагма, hombro. потом Sí. может, через нее может пойти связь Pero на ahora- плечо. Но сейчас Nos metemos en el hígado. мы с вами на печени. Olvidaos de lo demás. Забудьте обо всем остальном Sí. пока. Primero Прежде estudiamos всего, esto мы выучим это, y luego lo olvidáis. а потом забудьте.
Pero primero lo tenéis que Но estudiar. сначала надо выучить. ¿Sí? ¿Queréis buscar muchas relaciones? Мы должны понимать, что есть много разных Que eso связей. está guay, И это классно. pero tenemos que saber anatomía. Но мы анатомию с вами, ребят, тоже должны знать. Entonces, Поэтому, si esto es la cara anterior, если это передняя поверхность, vamos a ver las relaciones del hígado. мы с вами можем посмотреть на взаимосвязи печени. Ligamento falciforme, Серповидная связка, ligamento redondo, круглая связка, ¿sí? A la pared да, anterior. к передней Y al стенке ombligo. и потом к пупку. Entonces, Так вот, si esto es la parte posterior, если это задняя часть, este ligamento, это связка, ¿sí? Esto es el hígado, это печень, cara posterior, задняя поверхность. ¿con qué se relaciona? С чем связано? Печёночная. Эпатодуоденаль, лигаменто эпатодуоденаль. Нет. Поджелудочная внутри или за брюшиной? Ретро. Entonces, Тогда. Желудок. Или стомаго, estómago, желудок, el diploma menor, малый сальник. Связка hepatogástrico o el печёночно-желудочная diploma menor или же малый nos une el сальник. hígado al estómago. Да, она присоединяет Sí. печень к желудку. Y tiene una porción И здесь есть часть, que se relaciona con el duodeno. которая связывает Aquí sí. также 12-перстной. ¿Sí? Baja hacia el duodeno Опускается к y por detrás del 12-перстной. hígado el diploma menor va al estómago, que está Малый aquí. сальник пойдет к желудку, который будет вот там. ¿Sí? Y luego la Y потом relación importante con el связь diafragma важная с диафрагмой. es a través de todo el ligamento coronario. Она через венечную связку все идет. Todo el ligamento Вся coronario венечная связка que en sus vértices Которая forman el на ligamento своих triangular. в верхушках формирует треугольные связки. Ligamento triangular que es un engrosamiento potente. Это что такое? Это прям плотные места, места, где укреплена эта связка. Entonces, Так вот, ¿cuántos lóbulos o partes podemos diferenciar del hígado? из каких долей или частей мы можем сказать состоит печень? A nivel anterior, На los переднем lóbulos, уровне 2 доли, a nivel posterior, задняя поверхность 4. 4. ¿Sí? ¿Lo veis o no? Видно вам? Por los ligamentos. За счет связок. А четвертая сзади где? И la cuarta, donde está posterior. Una, Одна, dos, вторая, tres y третья, cuatro. четвертая. То, что разделили. ¿Y esto qué es? Ah, это что Ahora esta era la pregunta. ¿Esto qué será? А вот это что такое будет? Вопрос к вам. Es como supero anterior la parte. Esto es la cara posterior. Это все задняя поверхность. La parte superior de la cara posterior. Как верхняя часть, но задняя ¿Con qué se va a поверхность. relacionar? С чем она будет связываться? Капсула печени. Капсула. Капсула дель Ой, капсула почки. Капсула дель реньон. Нет. Нет, она С другой стороны еще раз. ¿De qué lado puedes Это mostrar что, tu с водой слегка. Все пальцы. Вся поверхность. Справа. A ver, Смотрите. para saber la forma del hígado, Для того, чтобы понять форму печени, tenemos que saber la forma del diafragma. вы сначала должны понять форму диафрагмы. Este es el esternón, Это грудина. ¿sí? ¿Y qué forma tiene el diafragma? Какая форма у диафрагмы? Tiene esta forma, Вот такая форма. ¿sí? Это сбоку? Да? Es de lado. Es de lado, es sagital. Это сбоку, сагитально. Hace una cúpula Вот такой y вот baja. купол Sí. и Y опускается. tendremos los pilares. Здесь у нас ножки. Entonces el hígado, Печень. ¿dónde se ubica? Где располагается? Под диафрагмой. Por debajo del Por debajo. Por tanto, tiene la Поэтому cara superior верхняя diafragmática, поверхность диафрагмальная. ¿sí? Con esta forma. Вот такой вот формой. ¿Sí? Cara diafragmática Диафрагмальная поверхность. y cara И visceral. поверхность висцеральная. ¿Qué estamos estudiando ahora? La cara visceral. Что мы видим, что мы изучаем здесь? Висцеральную поверхность. Visceral, diafragmática. Нижняя висцеральная, верхняя диафрагмальная. ¿Y qué tenemos aquí? А здесь у нас что такое? Ну, тоже диафрагма. Там есть диафрагма. Tenemos la unión Соединение del hígado con el diafragma печени с диафрагмой a nivel superior на верхнем уровне y posterior. и заднем. ¿Esto qué será? И это что такое у нас будет? Связка. Лигаменто. El área desnuda Это голая del зона, hígado. помните? Внебрюшинная зона печени, которая также называется y голая la зона. cápsula de Gibson И капсула Глиссона, es esto que brilla. это вот это то, что блестит. Todo esto es cápsula de Gibson. Вот это вот все, это капсула
капсула Y aquí se печени. termina la cápsula. И здесь продлевает, заканчивается вот оно. Todo está Всё, relleno вот это de cápsula de Gibson. Все то, что наполнено, это капсула La Гибсона. cápsula fibrosa. Это фиброзная капсула. Pero Но en la zona de relación в зоне, где связь del hígado con el diafragma no hay печени с cápsula. диафрагмой, там капсулы нет. ¿Por qué? Почему? Потому что она берется начало прямо из клеток диафрагмы. Porque el hígado se forma de las células del diafragma. Perfecto. Прекрасно. Es esto. Это оно. ¿Sí? Por eso, por la forma del diafragma, Поэтому из-за формы диафрагмы Sí. la inserción que tiene el hígado крепление, которое есть у печени, sería en toda esta zona superior, оно во всей этой верхней зоне, posterior, сзади. ¿sí? Toda esta zona es una zona de inserción del hígado. Вся эта зона – это зона прикрепления печени. Por eso a nivel posterior Поэтому vemos на заднем уровне мы todo видим esto. все вот это. ¿Sí? Porque el hígado no está Потому vertical, что печень, она не вертикальная. está inclinado hacia adelante. Она наклонена вперед. ¿Sí? Да? ¿Qué ocurre? Что происходит? Que como se adapta Поскольку здесь идет a la адаптация forma del в diafragma форме диафрагмы, y todos los órganos и все органы se aplastan con él, сплющиваются по отношению los bordes del hígado края печени son muy delgados. очень Sí. тоненькие. Estas zonas Эти зоны, son muy delgadas. они очень Se тоненькие, continúan. они продлеваются. Ayer alguien me decía, ¿qué hay aquí? И кто там вчера меня спрашивал, а что у нас тут? Y yo les decía, aquí hay el hígado. И я говорю, что там ¿Lo vais a печень. sentir? No, Вы ее почувствуете там? porque Нет. es muy delgado. Потому что там она Sí. как очень тоненькая. Lo que sentís duro aquí, ¿qué será? И что вы можете почувствовать здесь твердое? Апофисис ксифоидес? Bueno, apófisis chifoides, sí, Ну, claro. да, очевидно. Y por debajo, А внизу под. porque esta zona, Потому что эта зона, más de uno me habéis preguntado, ¿qué hay aquí que siempre está muy, muy duro? ни один человек из вас спрашивал меня, что здесь есть и что такое там твердое. Что там что? Твердое. Там же кожа. Мускула del abdomen и трансверсо. Del abdomen, transverso del tórax y del diafragma. Muy bien, tenemos la línea У alba, нас белая que линия, es la que forma la apófisis chifoides которая, por tracción, собственно, формирует, создает мечевидный отросток за счет натяжения, за счет ¿y тракции. qué hace la línea alba? И что делает белая линия? Divide toda la musculatura abdominal, Она разделяет всю брюшную izquierda, мышечную массу. derecha, ¿sí? Налево и направо. Por tanto, Поэтому una zona estrecha зона узкая, con mucha musculatura abdominal, такой большим Varias количеством capas. мышц брюшных, и там много разных слоев. y algo muy importante, И что-то также очень que es важное. que a este nivel, Здесь, на этом уровне, el diafragma, диафрагма, el transverso del tórax, поперечная груди, transverso del tórax es este músculo это вот эта мышца en forma de hoja, в форме вот такого листика ¿sí? Por dentro. внутри. Y el transverso del И abdomen поперечная живота, comparten aponeurosis. они разделяют один апоневроз. Tenemos tres У músculos, нас 3 мышцы, una aponeurosis. один апоневроз. ¿Qué significa esto? Что это означает? Que es un músculo. Что это одна мышца условно. No son tres, То es есть не uno. 3, а одна. ¿Sí? El bíceps Бицепс tiene dos vientres, имеет 2 брюшка. ¿sí? Cada vientre tiene una Каждое aponeurosis, ¿sí? брюшко имеет свой апоневроз, да? Si tenemos tres músculos, Если у нас есть 3 мышцы, transverso del tórax, груди, transverso del abdomen поперечная груди, поперечная живота y diafragma и con una диафрагма aponeurosis, с одним апоневрозом, es que es un músculo. это одна мышца. Por tanto, aquí hay una coordinación Поэтому respiratoria, здесь есть дыхательная координация, ¿sí? да? Por eso es una zona siempre muy, muy, muy tensa, Поэтому эта зона всегда очень напряжена, ¿sí? да? Mira, aquí hemos sacado el hígado, Здесь мы достали печень, hemos cortado las fascias que lo relacionan con el отрезали peritoneo фасции, которые связывают ее с y lo hemos puesto брюшиной, aquí, и переместили ее Lo hemos сюда, girado, вот так, sí. как развернули ее, para que veáis la для того, relación. чтобы вы увидели взаимосвязи. ¿Qué será esta zona? Что вот это за зона? Todo esto. Все вот это. Это
Это место, где крепится печень диафрагмы. El sitio donde se inserta, se relaciona el hígado con el diafragma. Muy bien. Está posterior Да, то есть оно сзади. y tenemos el И ligamento здесь у coronal нас венечная, да, y dos связка. ligamentos triangulares. И две треугольных Lo veis o связки. no? Видно вам или нет? Да. ¿Y qué más vemos? И что еще мы видим? Малый садик. Aumento menor. Muy bien. Отлично. Aquí, como hemos sacado el hígado, Поскольку мы достали печень, ¿sí? Vemos el aumento mayor que la han cortado большой сальник, который они y vemos отсекли, el hígado, и видим sus inserciones. печень со своими Y se прикреплениями. forma un espacio. И здесь формируется пространство. Este espacio, Это пространство, ¿sí? Es el espacio que une это то пространство, которое соединяет la cavidad peritoneal брюшную полость con с, la retrocavidad. с задней полостью сальниковой. ¿Sí? Y aquí, en el borde este И libre, здесь, на вот этом свободном краю, ¿veis cómo la fascia viene por debajo, видите, как фасция идет вот здесь под низом, se refleja y vuelve? как складывается, а потом идет обратно. Aquí es donde encontraremos el ligamento Здесь у hepatoduodenal, нас будет связка печёночно-двенадцатиперстная, donde entra todo el sistema de где conducción вся del система hígado. проведения будет входить, которая будет идти к печени. ¿Sí? ¿Lo veis o lo explico? Видите или объясните еще раз? ¿Sí? Экспликат. Esta imagen es muy buena para el estudio, Это очень хорошая картинка для обучения, ¿sí? Porque vemos потому что мы видим, realmente como si fuera un libro, lo hemos да, abierto. как книжечку взяли вот так вот и открыли. Hemos cogido el hígado, hemos Взяли cortado печень, los ligamentos отрезали y lo hemos связки abierto. и открыли. Por tanto, esta es la forma. ¿Esta qué cara es? Это какая у нас поверхность? Задний. Постериор. Muy bien. Отлично. Y en la cara posterior, И на задней поверхности, posterior-inferior, то есть задней-нижней, porque el hígado está потому inclinado, что печень наклонена, no está así, она же не está такая, inclinado, она вот такая, posterior-inferior, задней-нижняя. encontramos У нас будет todo el ligamento вся связка para el diafragma. для диафрагмы, ¿Sí? да? Tenemos el Здесь diplón menor малый сальник y tenemos el ligamento patoduodenal. и печёночно-двенадцатиперстная. Si vamos al otro lado, Если мы пойдем в другую сторону, vemos lo mismo. мы видим то же La самое. inserción del hígado, Прикрепление печени, el área desnuda, голая зона, epiplón menor малый y сальник ligamento hepatoduodenal. и связка печёночно-двенадцатиперстная. ¿Sí? Entonces, las otras relaciones que tiene el hígado, Взаимосвязи, los otros órganos que Другие marcan órganos. el hígado, которые как связаны с печенью. es una relación de Это articulación связь. visceral. Тот тип связи, который мы называем Tiene que haber висцеральным суставом. deslizamiento Там, где должно Sí. быть скольжение. con el riñón, Это с почкой. ¿con qué más? Чем еще? El estómago. El estómago, hemos dicho que se inserta, Да, мы говорили, что желудок прям там pero крепится. también deja una impresión en el hígado, Да, но он еще также Sí. оставляет как отпечаток на печени. porque да? se cubren el uno al otro. Да, потому что один покрывает другой. ¿Qué otros órganos? Еще какие другие органы? El colon ascendente, La flexura cólica, угол ободочный. esto sería el colon ascendente, Это восходящая tenemos la flexura ободочная. cólica, Здесь ободочный угол. ¿sí? Muy bien. ¿Qué más? Что еще? Вена кава. Вена cava también. La vena cava, muy interesante la vena cava. Да, полая вена, она очень Si интересна. vemos una imagen superior Если вы посмотрите картинку сверху o inferior, или снизу, Сверху. o superior или сверху, o inferior. или снизу. Это на диафрагму. Es superior. ¿Por qué? Почему сверху? Маленькая доля печени слева. Porque vemos lóbulo pequeño del hígado a la izquierda. Y ligamento coronario. Ligamento coronario. Коронарная связка. Muy bien. Ligamento Отлично. coronario, Венечная связка, ligamento triangular. треугольная связка. Sí, todo esto es el ligamento que engancha Все это al та diafragma. связка, которая крепит к ¿Y qué диафрагме. estamos viendo? El hígado И что мы видим? Мы видим encorvado печень, alrededor de qué? которая как бы вокруг чего De la изогнута? vena cava. Вокруг полой вены. Por tanto, es un eje Поэтому это ось de movimiento. движения.
todo el hígado, вся печень ¿sí? Se pone будет alrededor de la двигаться vena cava вокруг полой вены y se ata la vena cava. и будет крепиться. ¿Sí? A nivel posterior se forma un ligamento Сзади, там сформируется связка. y también se ata porque todas las venas que salen del hígado И также крепится, потому что все drenan en la вены, vena cava inferior. которые выходят из печени, они дренируют в нижнюю полую Ya lo вену. explicamos. Мы объясняли с вами Si esto es уже. el diafragma, Если это диафрагма, si esto es el diafragma, если это y aquí tengo диафрагма, el hígado, и здесь у меня есть печень, esto es la vena cava это полая вена, que va por detrás которая идет сзади, y justo antes de pasar и вот перед тем, как el diafragma, зайти в диафрагму, las venas вены, que han cogido la sangre которые собрали кровь del sistema digestivo пищеварительной системы, se metaboliza y lo drena justo en este и pequeño espacio. потом дренирует вот это небольшое пространство. ¿Sí? Justo antes Вот прям de pasar el непосредственно diafragma. перед тем, как войти в диафрагму. Почему этот процесс? Зачем этот Ну, процесс? чтобы Чего это механически делает? помогать печени. Para ayudar al hígado en sentido mecánico. en sentido mecánico, perfecto. Прекрасно. Si es el órgano Если это más grande y орган, pesado del cuerpo самый большой, условно, и тяжелый в теле, y está lleno de и sangre, он при этом наполнен кровью, esto pesa mucho, он очень тяжелый. ¿sí? Да? ¿Y el cuerpo que necesita А телу что нужно? para que la sangre vuelva al corazón? Для того, чтобы кровь вернулась в сердце, Ir en contra de la gravedad. нужно идти против гравитации. Por tanto, necesitamos Поэтому ayudas нам нужна помощь para facilitar este для proceso. того, чтобы этот процесс как-то облегчить. El corazón envía sangre. Сердце направляет кровь, Y eso. и все. Pero ¿cómo vuelve la sangre al corazón? А как потом будет возвращаться кровь Sí. в сердце? Si es por arriba es fácil, Если это вверху, то это Baja. просто, да, она просто будет опускаться. pero la sangre Но кровь же de la parte inferior del cuerpo, в ¿cómo нижней tiene части que тела, volver? она же тоже должна как-то вернуться. Necesitan muchas ayudas. И ей для этого нужна помощь. ¿Sí? ¿Y qué ocurre? И что Que происходит? llega al hígado Доходит до печени, y si no hay una buena и mecánica, если нету хорошей механики, то la sangre se estanca. кровь будет застаиваться. ¿Sí? Да? Por tanto, necesitamos estrujarlo. Поэтому нам надо ее как сдавить. Да? Se cierra la válvula Для того, чтобы закрылся клапан. y justo en el momento И именно в тот en момент, que se abra, когда он открыт, la sangre откроется, кровь прям вот поднимется хорошо вверх. que es como si ordeñara Это как вот этот процесс. el hígado en cada respiración. Корову доить условно. ¿Sí? Va ordeñando Да, вот так вот доить Hace un masaje. печень. Происходит вот такой вот y se массаж. va vaciando al corazón. И таким образом, как El hígado, se hace un masaje en el hígado para que suba la sangre al corazón. И таким образом массаж через печень приводит к тому, что кровь идет вверх к сердцу. ¿Qué ocurre si esta fisiología no se cumple? И что происходит, если эта физиология не выполняется? Congestión del hígado, Varicose, varices, Varices, varices solo en las piernas. только ли в ногах варикоз? везде. Ну, Пах, también ingle, pelvis menor, Hernias, грыжи, varices, варикоз, pero también en los órganos, ¿eh? но и на органах тоже, Sí. да? Todo el sistema venoso de Вся la abdominal венозная система абдоминальной коробочки no solo se va por el sistema de la vena cava, sino que hay dentro de la cavidad abdominal она не только идет через систему полой вены, но и в брюшной полости. circuitos secundarios venosos. Там также есть вторичные венозные круговороты. Ácigos, hemiácigos. Там есть непарная, полунепарная вены. Si hay un problema a este И nivel, если есть проблема на этом уровне, el cuerpo buscará la manera тело будет искать способ, de llevar la sangre al corazón. как кровь направить к сердцу. Si hay un problema en el hígado, Если есть проблема в печени, un hígado graso, например, una жирная cirrosis, печень или цирроз, todo este volumen de sangre весь этот объем que крови, no pasa por aquí, который не может пройти вот тут, ¿por dónde tendrá que pasar? через что он должен будет проходить? Por un circuito secundario. Через вот этот вот вторичный поток. Y se forman varices, И будет формироваться варикоз, angiogénesis, ангиогенез, nuevos capilares. то есть новые капилляры также будут появляться.
¿Sí? Vamos a poner Да. una imagen Давайте картинку para que поставим, visualicéis чтобы esto. вы это могли лучше визуализировать, представить. Retorno venoso. Венозный кровоток. ¿Tendrá hipertensión o no? Здесь есть гипертензия или нет? Ладно, Evidente, ¿no? это очевидно. Si no puedo hacer un buen retorno venoso, Если я tendré не que могу buscarme la vida. здесь привести к тому, что у меня будет вот этот круговорота нормальный, то я буду искать как бы уже Y другие estos способы. caminos Какие я secundarios смогу. И буду использовать вот эти вторичные se пути, amplían. и они начнут расширяться, увеличиваться. El cuerpo Тело это tiene una capacidad de compensar brutal. у него просто невероятная способность к компенсации. Cuanto más lo estudio, más me sorprende. И чем больше я его изучаю, тем больше я удивляюсь, насколько это сильно. Да? А можно еще раз показать, где это треугольная связка, где венечная? ¿Puedes otra vez mostrar dónde está el ligamento triangular y dónde está el coronario? На вот этой серой картинке. En esta imagen Там gris. подписи, что-то у нас не совпадает, и я не понимаю. En la imagen gris. Ah, vale. Rubier. ¿Puede ser? Esta, ¿no? Это Ругер. Например, да. Конечно, Ругер, да. Esto sería el ligamento coronario. Вот это венечная. Y estos vértices, А вот эти el верхушки ligamento triangular. треугольные. ¿Sí? ¿Por qué está en puntos? Почему здесь этим пунктиром? Porque pasa por debajo del hígado. Потому что оно проходит под Ya lo печенью. hemos dicho, el ligamento coronario И мы es с вами superior, говорили, что y posterior. венечная связка, она Sí. верхняя и задняя. el diafragma Диафрагма baja mucho, как сильно ¿sí? опускается. Hacia la cúpula, Она делает, она идет как куполом. ¿sí? Y no es que el ligamento coronario esté aquí, И вопрос не в том, что венечная связка как бы вот тут. se Нет. orienta en esta Она как бы posición, вот так идет. ¿sí? Está en la pared То posterior есть она как на задней y ligeramente стрелке superior. и слегка сверху. То есть получается, вот эта треугольная связка это соединение двух частей коронарных. Entonces este ligamento triangular es como la unión de dos partes del ligamento coronario. Exacto. Именно так. Los vértices, Верхушки. ¿sí? Los vértices Верхушки. que son zonas de Это engrosamiento. зона уплотнения. Sí, mecánicamente В son механическом potentes estos плане ligamentos triangulares. эти треугольные связки, они такие сильные, мощные. ¿Por qué? Porque Почему? están en Потому los что lados они по бокам del diafragma, диафрагмы. ¿sí? Да. En las partes más laterales. Да, в более латеральных Igual que las частях. flexuras cólicas. Точно так же, как ободочные изгибы, ободочные углы. Их функция как подвешивать печень. Y su función es como De suspender el Eso hígado. es el ligamento coronario y el ligamento triangular es Венечная sostén del hígado. и треугольные связки – это поддержка печени. Solamente Только ли? Bien. Нет. ¿Quién tiene que mantener el Кто hígado? должен еще поддерживать Presión печень? negativa. Отрицательная. Sí. El ligamento por sí solo no hace nada. Сама связка по себе ничего не делает. Si realmente Если бы на esto fuera un самом деле sostén, это была бы поддержка, el diafragma sería así. подвешивание диафрагмы было бы вот такая. No sería una cúpula. То есть она бы не смогла быть куполом. Что соединяет? Печень. El ombligo y el hígado. Vale. ¿Qué parte del hígado? Какую часть печени? Inferior. Inferior. Inferior, anterior. ¿Y cómo se continúa И как este ligamento? продлевается потом эта связка? ¿Hasta dónde llega? Докуда она доходит? Hasta el falciforme, ligamento falciforme. ¿Y por qué aquí está arriba? А почему тогда здесь она сверху? Потому что это все. Ну, она перевернута печень вообще, нет? Porque el hígado está de otro lado. Хорошо. El ligamento redondo, Круглая связка, si se continúa a nivel posterior она продлевается на заднем уровне, hasta esta parte superior. доходит, пока не дойдет до вот этой верхней части. ¿Y qué era el ligamento redondo? И что такое круглая связка? Это пигментированная почка. Сосуд. Ваша? Это питание. Вена. Ну, она крепилась, Та, которая была пыталась внутри, резьба. когда мы были. Раньше была вена. Antes esto fue umbilical, la parte... ¿Qué parte? Продление пупочной вены.
Вена. Почная. Продление почечной вены. ¿De acuerdo esta umbilical? Cordón umbilical. El cordón. Да, раньше это была пуповина. Sí, el cordón umbilical А пуповина contiene ¿cuántos содержит conductos? сколько каналов Dentro. внутри? Dos, Три. И tres, там он рисунок. 9. 9. 9? Доском, да? Вена артерия. Vena arteria. Вена, артерия. Вена артерия пупочной. Вена, артерия пупочная, то есть две. Такой Dos. Про канал. Dos arterias, una vena. Две артерии, одна вена. O una arteria y dos venas. Или одна артерия и две вены. Одна артерия и... Una arteria y dos venas. Так написано. Así. Por el color, ¿no? Así. Из-за цвета, да? Y ya está. И все. Вообще из-за цвета у него проблема. У него желтуха, он желтый. Какая вена? Он друг Si miramos el color, este niño tiene problemas porque es demasiado amarillo. Tiene ictericia. Es que la ictericia de los bebés, No. hasta cierto punto, es fisiológica. Желтуха у детей до определенной степени является физиологичной. Sí. ¿no? El primer día, Первые дни, sí, первый день, es normal que tenga это ictericia. нормально, если у него El желтуха. problema es que no se resuelva. Но проблема будет, если это не разрешится само собой. ¿Sí? ¿Por qué? Porque la bilis Почему? empieza a funcionar cuando el niño empieza a mamar. Потому что желчь начинает работать, когда ребенок начинает кушать. Hasta que no ha empezado, И пока он не начнет, no tiene que degradarla. ну то есть, соответственно, в печень, ну, как бы, нечего расщеплять. Entonces, todos los niños Соответственно, все дети, tienen una ictericia у них есть желтуха. la primera vez que tienen que eliminar la Да, bilis. в тот момент, первый раз, когда им нужно как бы выводить желчь, Es un mecanismo Это que se tiene que ir механизм. engrasando. который должен как бы, ну, начать найти себя, да, Sí, poco a poco. по чуть-чуть. A veces hay niños que les cuesta más. Иногда есть детки, Por eso se которым ponen это este color. тяжелее заходит, идет, и поэтому у них вот такой вот цвет может быть. Entonces, hemos dicho Так вот, мы сказали, ligamento redondo, круглая связка, vena umbilical, ¿sí? пупочная вена, да? Да. Una vena umbilical, Одна вена пупочная, ¿sí? да? Dos arterias Две артерии umbilicales. пупочные. ¿Qué nos falta? Чего нам еще тут не хватает? Чего-то связано с лимфой, Это штука, наверное. которая облитерируется. Alguna cosa que se va a obliterarse. Нет, что-то не связано с почечной. Algo con cordón umbilical, una vena. ¿Por qué digo todo esto, eh? Почему я все это Quiero que говорю? pensáis un poco. Я хочу, чтобы вы немножко подумали. Si el hígado Если se ata крепится al ombligo, к пупку, todo lo que se ata al ombligo por debajo все, что идет внизу, к пупку, tendrá una cadena mecánica hasta el hígado. оно будет как бы тянуть по механической цепи Entonces, к печени. Поэтому el hígado, a través del ligamento redondo, через круглую se ata al ombligo. будет крепиться к пупку. ¿Qué más se ata al ombligo? Что еще крепится к пупку? El uraco. El uraco. Уракус. Muy bien. ¿Y el uraco dónde va? Отлично. Куда идет уракус? Мочевой пузырь. Hacia la vejiga. En la vejiga. Мочевой пузырь. ¿Sí? Да? ¿Sí? Да? Muy bien. Отлично. Entonces tenemos Тогда у нас tres estructuras три структуры por debajo del внизу, ombligo. под пупком. Una estructura por arriba. И одна структура, которая идет вверх. Y ya tenemos una conexión И здесь у нас есть de los связь órganos между органами extraperitoneales, вне, como la vejiga, внебрюшинными, как, например, мочевой, sí con el hígado. с печенью. ¿Sí? Si la Да? vejiga, То есть если мочевой Маха. тянет и опускается, el hígado, печень también va a bajar. se queda. ¿Sí? ¿Lo veis esto? Да, вы увидели это? Entonces, Так вот, esto es el ombligo. вот это пупок Por arriba, сверху, vena umbilical, вена пупочная, que se convierte en el ligamento которая redondo. становится круглой. Por abajo, Внизу la alantoides, алантоид, que luego se convierte который en потом uraco, превращается в уракус con la vejiga. вместе с мочевым.
Y luego tendremos las dos arterias И umbilicales потом у нас есть две пупочные артерии, que van a formar estos pliegues o ligamentos umbilicales. которые сформируют вот эти складки или же связки пупочные. En la zona de las arterias y venas umbilicales. Артерий и вен пупочных ¿Sí? En el ilíaco. на подвздошной. ¿Y qué hace este ligamento? И что делает эта связка? ¿Sí? Pasa por detrás del hígado, Проходит позади печени, se une a la zona соединяется к зоне del diafragma donde hay la unión. диафрагмы, где del hígado есть соединение con el между diafragma. печенью с диафрагмой. ¿Sí? Aquí lo vemos. Здесь мы видим, Pasa por detrás проходит y позади se inserta en esta и zona. крепится на этой зоне. Que ya hemos dicho que el И мы с hígado вами говорили, что печень tiene un ligamento имеет связку, que envuelve la vena которая cava. покрывает полую вену. ¿Sí? Да? Pues todo esto Все вот это, es una cadena mecánica. это механическая цепь. Desde la vejiga Начиная от мочевого hasta el diafragma. до диафрагмы, Por la pared anterior. через переднюю стенку. ¿Sí? Да? Preguntas. Вопросы? Отличный вопрос. Entonces, Так вот, la vena umbilical, пупочная вена, si es roja, если она красненькая, significa que это означает что? Она несет питательный кислород. Que tiene nutrientes, que lleva nutrientes, oxígeno. кислород. No os confundáis. Не путайте питательные вещества и кислород. La vena umbilical lleva Пупочная oxígeno. вена несет кислород, Tiene una presión alta. и у нее высокое давление. ¿Sí? Да? Vale, vamos a la fisiología. Так, здесь у нас физиология. Sí, todo esto lo hemos dado. Все это мы уже дали. Sí. Bueno, me paro un momento aquí. На минутку остановлюсь тут. Sí, lo que estábamos diciendo, Вот ¿eh? это то, что мы говорили. El hígado tiene varios bordes. У печени есть разные ¿Sí? края. Los bordes superiores Верхние края, son con relación al diafragma они связаны с y es диафрагмой. donde hay este repliegue. И здесь есть вот эти складки. ¿Sí? Tengo el Здесь peritoneo у меня брюшина, que está por debajo del diafragma которая под диафрагмой. y cuando llega el ligamento И coronario когда приходит венечная связка, se convierte это превращается en peritoneo в visceral, висцеральную брюшину ¿sí? O или cápsula de Gibson. в капсулу Грисона. Y va a envolver todo el hígado. И будет как покрывать, обволакивать всю печень. ¿Sí? Una cosa que tiene esta cápsula fibrosa А что интересное, что имеет эта es que фиброзная también капсула, se mete dentro del hígado. она сама также будет входить вовнутрь печени. ¿Sí? En la zona inferior, В нижней зоне, por aquí, ¿qué pasa? вот ¿Qué здесь у entra? нас что будет проходить, что будет входить? Эпатодуоденальный, гаметоэпатодуоденальный, Ligamento pactoduodenal, печеночная 12-перстная ¿qué entra por связка. dentro? И что в ней входит вовнутрь? Arteria, Артерия, vena вена, y sale el colédoco. и выходит общий желчный проток. Es como una tríada. Это как Sí. триада. Pues ¿qué ocurre? И что происходит? Cuando envuelve todo el hígado, Когда покрывает она всю печень todos sus bordes, по всем краям y llega en este punto, и доходит до вот этой точки, la cápsula se mete por dentro. капсула заходит вовнутрь ¿Sí? Y Да. envuelve и покрывает la arteria, артерию, la vena вену y el conducto colédoco. и холедок. Sí. Холедок, общий желчный Y se проток. mete dentro. И входит вовнутрь. ¿Sí? Por tanto, esta misma fascia И это та же se va фасция, metiendo por dentro del hígado она заходит вовнутрь в con печень, las tres вместе вот здесь 3, y se va dividiendo и потом y va разделяется, segmentando и будет сегментироваться, y tabicando el и hígado. будет идти как по перегородкам Sí. печени. ¿Habéis abierto alguna vez un hígado Вы когда-то разрезали de печень algún animal? животного? Sí, ¿no? Да. Es denso Она y tiene плотная, agujeros. и есть там такие как дырочки. Estos agujeros, Вот эти дырочки, que son fibrosos como blancos, они как фиброзные, как беленькие. es este mismo peritoneo Та visceral, же висцеральная брюшина, esta cápsula fibrosa это та же фиброзная que se va капсула, metiendo dentro del hígado, которая zашла вовнутрь печени. ¿sí? Y junta И, как, esta tríada, и там соединяется вот эта триада. ¿sí? Y Да. lo va distribuyendo, И потом вся она идет туда, как распределяется. ¿sí? Да? Да. Es interesante. Y esta tríada
Эта Ya lo триада, hemos explicado. мы с вами говорили, ¿Dónde tiene que llegar? докуда она должна дойти? A la unidad funcional del hígado. До функционального места единения печени. Vamos a poner una imagen de esto. Поставлю вам картинку, чтобы было понятнее. Какая там вена и артерия? ¿Qué vena y arteria ahí? ¿Puedes repetir, por favor? En esta triada. Sabemos que hay colédoco, pero ¿qué vena y qué arteria? ¿Es vena porta, sí? Claro. Si entra, Воронная. si entra por debajo, И hepática, sí? И arteria hepática común. Да, общая печеночная артерия. ¿Lo ves aquí? Esto Видите, sería вот тут? la cápsula de Это Gibson капсула Глисона. y cómo se mete dentro И как она входит вовнутрь. en todos los compartimentos. Да, во все вот эти Sí. вот как отделения. Y aquí veríamos el И здесь colédoco, мы с вами увидим холедок, la vena porta воротную y la вену arteria hepática. и печеночную артерию. La vena porta Воротная es la вена unión de qué? это соединение чего? ¿De qué arterias? Ahí. Каких? ¿De qué venas? Каких вен? Нижний мезентерика инферия. Инфериор, мезентерика инфериор. И Нижний, верхний, мезентерика супериор, инфериор. Muy bien. Y И тронко целиако. el tronco celíaco no, porque es una arteria. Чревный ствол нет, потому что это артерия. Эспленика. Espléndida. Que Селезеночная. viene del estómago, Которая duodeno. идет от желудка, Muy bien. 12-перстной. Esas tres venas Эти три вены, forman la vena porta. они формируют породную вену. El sistema arterial, ¿de dónde viene? Артериальная система, она откуда идет? Tronco celíaco. Чревный ствол. El tronco celíaco se divide en Чревный dos, ствол разделяется на два. para el estómago Один к желудку, y a la derecha para а справа к печени. sí, la Да. arteria hepática, Печеночная артерия. que aunque se va a la derecha para el hígado, también da ramas para И el хотя estómago. она идет направо к печени, она также дает ветки и для желудка. Aquí lo vemos. Здесь мы видим Vemos el tronco celíaco, чревный ствол, sí, cómo se divide как он y разделяется forma una arteria común и формирует одну общую y luego ya se артерию, va a la arteria principal, la propia. а потом уже идет первичная собственная артерия. ¿Sí? Y vemos cómo se forma la И здесь tríada, видим, как формируется вот эта триада, que se va a meter por el ilio hepático которая будет входить через ворота печени en la cara postero в заднюю inferior нижнюю поверхность, hacia adentro, вовнутрь. formando esta estructura segmentada. Сформирует вот эту потом сегментную структуру, сегментированную. ¿Y esto dónde tiene que llegar? И докуда это должно дойти? Hasta cada entidad funcional. Sí, 8 Да. segmentos funcionales. Muy 8 bien. функциональных сегментов. Y una vez llega ahí, И как ¿dónde tiene только que ir? оно дошло туда, куда потом оно должно пойти? Al corazón. Bueno, tiene que trabajar en el hígado, ¿no? Primero. Ну, сначала надо поработать в печени, Sí. да? Vemos Мы видим el ilio hepático, ворота печени, sí que forma esas tríadas, где здесь сформировалась вот эта que se van триада. distribuyendo en todos los segmentos. И Muy потом bien. распределение на все сегменты, отлично. Y luego se tiene que recoger И la sangre, потом ¿no? должна кровь собираться Sí, para llevarla a la vena cava. для того, чтобы ее привести в полную вену. ¿Cuál es la unidad funcional? В чем функциональное Гепатика. единство печеночное? Функция печени. Llega la sangre al hígado. Кровь приходит в печень. El hígado tiene que hacer sus funciones. Печень должна выполнять свою функцию. ¿Sí? Да? Фильтрат. Выведение 500 funciones. 3000. Экскрецион, фильтрацион. Y luego la sangre sale y se va a la vena cava. Кровь выходит и идет в полую ¿Qué вену. nombre recibe la unidad funcional del hígado? Какое название получает вот это вот функциональное единство печени? Los sinusoides hepáticos. Печеночные синусоиды. ¿Sí? Vemos la tríada. Здесь мы видим триаду. Sí, la tríada está alrededor. Триада, которая вокруг. Estos segmentos И se эти subdividen сегменты, они подразделяются en sinusoides. на синусоиды. ¿Sí? Que son como esta И forma они имеют вот такую
aquí hay una cápsula fibrosa Здесь у нас есть También, фиброзная капсула. que lo envuelve y va separando el hígado en unidades funcionales. И разделяют печень на вот эти вот отдельные единицы функциональные. El riñón Почка, también tiene unidades у funcionales, нее тоже есть вот эти pero функциональные единицы. no es una célula, es un Но conjunto это de не células. одна клетка, это ¿Sí? совокупность. El hígado tiene Печень hepatocitos имеет y гепатоциты tiene los и sinusoides, que es la unidad имеет funcional. синусоиды. И это все функциональные единицы, которые объединяются. ¿Sí? Por tanto, estas ramificaciones Поэтому вот эти вот разделения, как ответвления, se llegan hasta alrededor они идут вокруг del sinusoide, синусоида ¿sí? Y envían la sangre и направляют кровь arterial con артериально oxígeno para с los кислородом hepatocitos, для гепатоцита, la sangre del sistema кровь porta кислородной системы con el alimento que с hay que metabolizar, питанием, да, уже которые надо метаболизировать. ¿sí? Y el desecho И отходы se va por el canal пойдут через канал biliar, желчный. ¿sí? Por tanto, Поэтому la sangre fluye hacia кровь la parte течет interna во внутреннюю часть, y entre las células и между клетками se degrada la bilis. потом вот так проходит Sí. желчь. Y hay una vena central en cada И sinusoide. есть центральная вена в каждом синусоиде. Y esta vena central И эта центральная вена, es la que это та, se tiene que ir reuniendo которая должна будет соединяться y transportar la и sangre будет hacia el corazón. транспортировать кровь к сердцу. ¿Sí? Una tríada que llega, Триада, которая заходит, una vena que sale, и одна central. вена центральная, которая выходит. Тут зонтик получается. Кома. Собирают. Парагуас. Como un paraguas. Como un paraguas, sí, de sangre. Да, только из крови. Por tanto, aquí en todo el hígado se metaboliza Здесь вся печень метаболизирует, y se canaliza. и потом идут каналы на верхнем уровне. ¿Sí? Да? ¿Qué ocurre aquí en los sinusoides? Что происходит здесь в синусоидах? Que los capilares están fenestrados. Капилляры имеют ¿Qué фенестрацию. significa? Что это означает? Significa que están agujereados. Что они в дырочках. ¿Sí? Aquí lo vemos. Здесь мы видим, Vemos un capilar здесь мы видим капилляр con su capa со своим protectora защитным слоем, y está и он agujereado. в дырочках. ¿Sí? Tiene un filtro selectivo. У него там выборочный фильтр. ¿Sí? Esto permite, ¿no?, al И hígado это дает возможность печени filtrar parte de la sangre, фильтровать часть крови, enviarla al cuerpo направлять к телу, y el cuerpo la vuelve a enviar а тело al потом hígado. снова направляет в печень. ¿Sí? ¿Por qué? Porque no todos los hepatocitos tienen la misma Не función. все гепатоциты имеют одинаковую А функцию. это эритроциты в середине? Son eritrocitos dentro. ¿Sí? Да. ¿Por qué se hace esto? Почему Porque это происходит? la sangre tiene que ir pasando por el hígado Потому что кровь должна проходить через y se van печень, haciendo las и funciones. она должна выполнять свою функцию. ¿Sí? O hago una función más И digestiva, у меня либо более пищеварительная функция будет, metabolizo los метаболизирую alimentos, питательные вещества, ¿sí? O cojo la sangre que viene del cuerpo, беру кровь, которая идет от тела, ¿sí?, arteria hepática, артерия y печеночная, degrado las hormonas и расщепляю гормоны o degrado otras или sustancias, субстанции. ¿sí?, que tienen la función el hígado de deshacer, ¿vale? И вот эти функции есть у печени. ¿Se entiende? Это понятно? Entonces estas dos Так membranas, вот эти две es мембраны, lo que estamos viendo aquí, это то, что мы видим вот тут. se forma un espacio, Формируется пространство ¿sí?, entre el между capilar капилляром y el hepatocito. и гепатоцитом. ¿Sí? Hepatocito, Гепатоцит, capilar. капилляр. Y hay un epitelio selectivo, И есть выборочный ¿sí?, эпителий, fenestrado. да, который в дырочках с фенестрациями. ¿Se entiende esto? Это понимаете? Esto sería la función, Это, esto sería cómo se ejerce la función en el hígado. это функция, да, это то, как эта функция происходит в печени. Todas estas 3000 funciones Все descritas вот эти вот 3000 en el hígado, функций, которые описаны в печени, lo que hace es они что делают?
de esta manera. они происходят вот таким вот образом. Llevar la sangre al hígado, Они ведут кровь в печень, distribuirla, распределяют ее, ¿sí? Hasta que llega a esta tríada. пока не дойдут до вот этой триады. Puede llevar sangre И кровь может идти del cuerpo, в тело, del sistema digestivo, то есть в пищеварительную систему, ¿sí? Y luego lo gestiona и потом y como los desechos que genera как бы те отходы, которые возникают, los envía por la bilis. можно направлять через желчь. Esto es una función detox Это del cuerpo. функция, детокс-функция Sí. в теле. Tóxicos que tomamos, Токсины, которые мы que nos llegan, которые к нам заходят, ¿qué hace el hígado? что с ними делает печень? Los mete en la bilis Она их превращает в желчь, y lo cargamos. и мы их как выкакиваем. Es la vía principal Это de eliminación. первичный способ выделения. ¿Sí? Si esto no funciona bien, И если это не функционирует, si tengo un hígado graso, если у меня, допустим, жирная ¿qué va a печень, ocurrir? что будет происходить? Que esto no se va a hacer correctamente Это не будет правильно происходить. y otros emuntorios Y o otros sistemas Другие системы, que hay en el cuerpo которые есть в теле, van a tener que eliminar estos и tóxicos. им придется как бы удалять эти токсины. ¿Y luego qué veremos? И что мы потом увидим? Problemas de piel, Проблемы acné, с кожей, ¿sí? акне, Enfermedades de la piel, болезни O- кожи или una sudoración muy fuerte, Sudoración fuerte, manchas en las axilas, очень такого активного problemas запаха. renales, Могут быть пятна под мышками, проблемы с почками. ¿sí? Todas las otras vías То есть de все другие eliminación способы заведения, tendrán mucho más trabajo. у них будет намного больше работы. Если с этой точки зрения смотреть, то густая желчь и камни – это слишком много toksină? Entonces, si miramos de este punto de vista, esto significa que las piedras en la vesícula biliar son como toxinas. No, lo que pasa es que depende de lo que entre, Смотри, в зависимости от того, что входит, la bilis tiene una configuración u otra. у желчи будет одна конфигурация или другая. ¿Sí? Esto puede modificar la textura, И она может Sí. иметь разную текстуру. pero no significa que sean tóxicos acumulados. Но это не означает, что это как аккумуляция токсинов. Claro que puede haber, Конечно, они могут быть. ¿sí? Pregunta. А что такое жирная печень? Ну, Es следующее, с точки зрения клеток. ¿Qué es hígado graso si lo miramos en sentido de cerrar? Sí, mira, el hígado Печень es un almacén de glucógeno. – это склад глюкогена. ¿Qué significa? Гликогена. Глюкоген – это гормон, а глюкоген – это то, что Гликогена. ¿Sí? El glucógeno, Гликоген, cuando lo degradamos, когда он расщепляется, es glucosa. это глюкоза. ¿Sí? Y el cuerpo tiene Y dos sí. almacenes principales. Имеет в себе два как бы основных первичных склада. El hígado Печень y el músculo. и мышца. ¿Sí? ¿Qué ocurre? И что происходит? Que cuando... Esto lo tengo que poner así. Un segundo. Сейчас, секундочку. Esto es el metabolismo Это метаболизм del hígado. печени. Un segundo. Секундочку. Vale, esto yo lo explico así para que se entienda, ¿vale? Я это объясняю так, чтобы это было понятно. En el cuerpo tenemos dos reservorios de energía. В теле у нас два резервуара энергии. Энергии. ¿Sí? Luego tenemos otros depósitos И потом есть еще другие как склады. de sulfatos, Сульфаты, de proteínas, белки, ¿sí? ¿Qué más? grasas. No, si grasas es energético. Нет, жиры это энергетические. Pero ¿qué pasa? Que el cuerpo necesita Но телу надо, muchas cosas para tener un metabolismo estable. телу нужно много разных вещей для того, Tiene diferentes чтобы nutrientes. иметь стабильный метаболизм. То есть нужны как разные питательные вещества. ¿Sí? ¿Y qué pasa? И что происходит? Cuando tengo un déficit, Если у меня что-то в дефиците, degrado tejido mío propio я начинаю как бы свою собственную ткань как расщеплять para compensarlo. для того, чтобы компенсировать. Si no tengo minerales, Если у меня, например, нет degrado минералов, hueso. я начну расщеплять, разрушать Sí. кость.
Si no tengo proteínas, Если у меня нету белков, es porque no tengo comida, потому что, допустим, degrado я un не ем, músculo. тогда у меня начинает разрушаться мышца. Si me falta energía, Если мне ¿qué не degrado? хватает энергии, что я начну разрушать? Жир. Grasa. Muy bien, Жир. grasa. Отлично, Por tanto, жир. Поэтому la configuración del cuerpo конфигурация тела hace que tengamos un приводит к almacén de тому, grasa что у нас есть определенный склад жира, enorme. огромный. 200 veces, 200 400, тысяч, 600 veces más 200 тысяч, 400 тысяч и так далее больше, que el depósito de чем glucógeno. склад глюкогена. ¿Sí? Да? ¿Dónde se almacena el glucógeno? Где хранится гликоген? En el hígado, Y en el los músculo. músculos, да, в печени Sí. и мышцах. En el hígado, В entre 400 печени от y 400 700 до 700 calorías. калорий. ¿Sí? Y hasta 2000 И до 2000 podemos llegar a almacenarlo en el мы músculo. можем хранить в мышцах. Por tanto, eso es И interesante. это интересно. ¿Por qué? Почему? Porque el músculo Потому что мышца absorbe mucho azúcar. много сахара поглощает. ¿Sí? Cada día, ¿qué ocurre? И каждый день что Que происходит? esto Вот это se rellena. наполняется. Se vacía, Оно se rellena. обогащается, потом снова наполняется. Te levantas por la mañana Ты утром встаешь, y sin que tengas que comer, и тебе надо покушать, puedes ir a cazar un animal. и ты можешь пойти как бы охотиться на животное. ¿Vale? Luego, gastas esta energía para cazarlo, Эту энергию потратил на то, чтобы поохотиться. comes Ты покушал, y durante la noche и на протяжении se ночи regenera. произошел процесс регенерации. ¿Sí? Да? ¿Se entiende? Это понимаете? Si esto no ocurre, Если этого не происходит, ¿qué pasa? что Esto no происходит? se mueve. Вот здесь не двигается, No se mueve. не El двигается, glucógeno гликоген no se mueve. не двигается. Por tanto, ¿qué pasa si yo tengo los depósitos llenos de glucógeno Происходит, если у меня вот эти склады гликогена заполнены, y sigo comiendo? и я продолжаю кушать? ¿Sí? Que el cuerpo dice, Тело говорит, vale, окей, si tengo carbohidrato, если у меня есть углевод, como no puedo almacenarlo поскольку я не могу y me его sigue llegando, складировать, сохранить, и он по-прежнему мне заходит. tengo fruta, voy Например, comiendo, фрукты, энергия. я продолжаю кушать, у меня есть энергия, pero tengo el depósito lleno. но у меня склад переполнен. ¿Qué va a hacer el cuerpo? Что сделает тело? Lo voy a transformar en grasa Оно трансформирует его в жир para almacenarlo. для того, чтобы сохранить. Por si dentro de 3 días el animal se escapa. Por si dentro de 3 días se me escapa el animal Ну, так, чтобы через 3 y no дня, puedo comer. да, через 3 дня, возможно, животное сможет убежать, и мне нечего будет кушать. ¿Sí? ¿Se entiende esto o no? Это вы поняли или нет? Entonces, el día que no como, В тот день, когда я не кушаю, voy a gastar de aquí. я тогда буду использовать и сжигать отсюда. Pero si no, Но если voy a gastar нет, esto. тогда я буду использовать вот это. Y esto, И si это, siempre, если всегда durante años, и на протяжении лет no estoy vaciando Ya. los depósitos de glucógeno, не опустошаю вот эти склады гликогена, el hígado empieza a meter grasa en todos lados. начинает распихивать жир по всем местам. Y el cuerpo se vuelve resistente. И тело становится как сопротивляемым, ну, у него появляется сопротивляемость. Yo te envío То есть, grasa например, я тебе посылаю жир a un órgano o a un орган sector del или cuerpo в какой-то там сектор, часть тела, y este me dice, chato, yo estoy lleno ya. а тот говорит, нет, слушай, я уже Y me lo devuelve. и мне его возвращают. Lo mismo То же самое con ella, lo с mismo ней, con ella. Y то al же final, самое с ней. И в конце el hígado se tiene que ir quedando la grasa. она как бы та, которая остается с жиром. Y dentro И del внутри parénquima паренхимы hay pequeñas vacuolas de есть grasa. небольшие такие вакуолос, Vacuolas son como bolsas pequeñas de grasa. появляются такие небольшие сумки из жира. ¿Sí? Y si yo estoy fabricando grasa y nadie la quiere, me la tengo que quedar. То есть, грубо говоря, если я произвожу жир, но никто его не берет, никто его не хочет, мне придется его оставить весь себе. Por tanto, el hígado graso Поэтому жирная печень es un error de metabolismo llegado en el tiempo. ошибка в метаболизме, которая была долго на протяжении длительного промежутка времени. Porque ya no puede enviar grasa a ningún tejido. Потому что уже ни в какую ткань не получается направить жир. Немножко вопрос. Прикольно. Он говорит, что если мы не кушаем
что они быстрее. Entonces, tú dices, si no comemos, vamos a usar la grasa para energía, pero también mucha gente dice que lo primario que funciona son como músculos. Sí. Es que, pensad una cosa, ¿eh? Lo explico Объясню, y luego te contesto. а потом тебе отвечу, хорошо? Si no entra carbohidrato, Если не заходит углевод, ¿sí? No entra, не входит, ¿el cuerpo qué hace? тело что делает? Empieza a utilizar la grasa. Начинает использовать жир. Se abre la compuerta de la grasa, ¿sí? La compuerta, y la grasa empieza a fluir hacia las células Открывается вот это как Sí. стенка и начинает идти y жир. las células funcionan. И клетки Todo correcto. начинают функционировать правильно. Pero No. esto en buena fisiología. Это если хорошая физиология. Si tengo buena Если fisiología, у меня хорошая физиология, estoy moviéndome и я двигаюсь, y estoy comiendo, и я кушаю, hago un mix. у меня получается микс. ¿Sí? Cuando he comido То y есть, estoy когда я andando покушал, и я хожу para ir a buscar для того, algo, чтобы что-то там найти, ¿sí? Utilizo las dos. я использую и то, и другое. En buena fisiología. Это если физиология хорошая, правильная. Si entra Если demasiada, ходит слишком много, ¿sí? Si la insulina está alta, если инсулин высокий, se cierra automáticamente закрывается автоматически вот эта дверь, la compuerta de grasa. Дверь, которая ведет к жиру. Como esto igualmente no lo puedo guardar, Но puedes, no puedes. поскольку это я не могу сохранить, Máximo unas 2500 kilocalorías puedes guardar de ты glucógeno. можешь максимум 2000 калорий Sí. гликогена сохранить. Si las tengo llenas y И las voy если у metiendo, меня уже это переполнено, и я по-прежнему ¿Qué consumo? пополняю, consumo solo esto что я тогда поглощаю? Я поглощаю только вот это. y esto no lo toco. А это я не трогаю. Incluso voy creando si И tengo excedentes. я даже создаю больше, Porque el día de mañana yo no sé si me hará falta esto. потому что я не знаю, может быть, завтра мне понадобится Y это. esto es muy bueno, И это очень хорошо, porque rellenamos de grasa потому что мы y наполняем nos жиром, permite sobrevivir. и он разрешает нам выживать. ¿Sí? Да? Pero yo no me acuerdo la pregunta. Los músculos, porque mucha sí. gente dice que lo primero que se Claro. hace. Piensa una cosa. Подумай об одном. Tiene mucha más capacidad de absorber el No. músculo que el hígado. Мышца намного больше Sí. имеет способности вот этой поглощательной, Esto no es чем un problema. печень. Это не проблема, Esto es supervivencia. это выживание. Pero si estoy 20 Но años если я 20 лет solo haciendo esto, делаю только вот так, el cuerpo olvida тело забывает, cómo hacer lo otro. как делать по-другому. Si siempre estoy con la Если insulina alta, я всегда с повышенным инсулином, nunca voy a quemar grasa. я никогда не буду сжигать жир. Y en las células, И в клетках los receptores, las рецепторы, puertas вот эти двери, que permiten a las которые células разрешают клеткам gastar energía de la grasa, тратить энергию из жира, desaparecen. они исчезают. Y el cuerpo se olvida. И тело забывает. ¿Sí? Y cada vez tengo más И insulina, тогда у меня все больше cada vez tengo más инсулина, grasa больше жира. y el metabolismo se está И rompiendo. метаболизм, он как бы меняется, Porque normalmente son gente sedentaria. потому что обычно Sí. это люди, которые сидячий образ ¿Y жизни. qué sabemos? И что мы знаем? Que una sola sesión de entrenamiento, Одна единственная тренировка, una sola sesión de Одна. movilizar el músculo, работа с тем, чтобы мобилизировать мышцу, ya genera un cambio и en el уже metabolismo. в метаболизме будет изменение. ¿Por qué? Porque Почему? el cuerpo del músculo de golpe recibe un montón de azúcar. Потому что тело сразу и мышцы получают огромное количество En la сахара. siguiente ingesta, И на следующий прием пищи una sola sesión ya te puede, ya empieza a modular el metabolismo. и, грубо говоря, даже одна тренировка и сразу следующий прием пищи, и это уже начинает менять твой метаболизм. Por eso es tan bueno. Поэтому это так Sí. хорошо. Porque ¿qué pasa? Потому что что Cuando происходит? tienes un hígado graso, Если у тебя жирная печень, tienes un músculo graso. у тебя жирная мышца, ¿Sí? Tanto el músculo и как como el мышца, hígado так и печень, se va añadiendo grasa al momento, они ¿sabes? в какой-то момент добавляют себе жир. Y se convierte, И это все tengo la превращается, imagen, не знаю, есть ли Está, ¿no? у меня картинка, esto es un hígado graso, это жирная печень, ¿veis cómo se han puesto los bolos de grasa? Y luego tenemos, se
¿Estás seguro? Sí, yo diría que sí, aquella de cuáles, ¿no? Que no, Sí. No me suena. Es que me suena que sí, pero no sé. ¿Sabes dónde está? Está en el segundo. No, pero es que no está. Vale, pues no está. Нету картинки. Sí, cortámelo. Bueno, Пасальный тур. lo bueno es que cuando hacemos un glúteo, cuando estiramos un glúteo, Что хорошо, когда мы растягиваем ягодичную, например, cuando estiramos un glúteo, когда мы ¿qué растягиваем estás haciendo? ягодичную, что мы делаем? Empuja, relaja. Мы говорим, толкай, расслабляйся. Tensamos el abdomen. Tensamos, bueno, es intenso si nunca entrenas. И это будет, ну, как бы сложно, если ты никогда не тренируешься. Es un isométrico, И это изометрическое por тело. tanto proteges la articulación Поэтому ты защищаешь сустав. y das un estímulo brutal al Но metabolismo. при этом ты даешь прекрасный, огромный Al día стимул siguiente, метаболизму. Se puede cargar contigo, На следующий день te odian por las agujetas que tienen, пациент тебя может ненавидеть из-за количества крепоту. pero has creado un cambio. Но тем не менее изменение будет. ¿Sí? Да. Esto es como una goma, ¿sabes las gomas elásticas? Знаете, как эти резинки эластичные? El metabolismo es esto. Метаболизм это вот это. Ni. Pero si tú estás Но 20 если años вы 20 лет así, вот так, ¿qué pasa? Que la что goma происходит? Резинка, se estira. ну она как растянулась уже. Cuanto más tiempo И чем hace дольше que estás así, она вот más te va a такая, costar. тем сложнее потом Sí. будет что-то с этим сделать. Y esto se deforma. И она Luego, ¿qué pasa? деформируется, да. Que el hambre es hormonal. И голод, он гормональный. ¿Sí? Si hay un desajuste И если есть Метаболико, вот этот дисбаланс hay un desajuste метаболический, a nivel de la leptina, que es lo que da la señal. соответственно, будет дисбаланс на уровне лептина, а он дает сигнал. Luego, ¿qué pasa? И потом что происходит? Tienes energía, Энергия есть, pero te baja el azúcar но опускается y сахар, necesitas, и тебе надо comer. кушать. porque tu cuerpo no sabe Потому что utilizar lo твое otro. тело не знает, как использовать. Es un orden que no entiendo. Да? Porque yo hablo un poquito. Doy mi aporte Да. a esta pregunta, ¿sí? Doy mi aporte a la pregunta. И los músculos, Yo hablo de Los músculos. ¿Qué pasa con los músculos? ¿Ves esto? Captan mucho azúcar. они выхватывают много сахара. Sí. A ver, Смотри, Protector. el glucógeno del cuerpo гликоген в теле, se almacena en dos sitios, ¿sí? он хранится в двух местах, да? El músculo Мышцы y el hígado. и в печени. En estos dos puntos son como dos almacenes de glucógeno. Это два склада гликогена. El hígado, Печень, aparte de almacenar glucógeno, помимо того, что она имеет puede гликоген, reconvertirlo она может превращать y его almacenarlo dentro de las vacuolas de las células como grasa. и хранить его внутри вот этих вот жировых пузырьков вакуол. El músculo Мышца, no tiene esa capacidad. у нее нету этой способности. Él puede almacenar glucógeno, Она может хранить гликоген, puede Может. almacenar alrededor de él, хранить вокруг себя, alrededor de células adiposas, то есть жировые ткани, как que наполнять estaban por вокруг, ahí. да, которые рядом. Entonces, ¿qué ocurre? И что El происходит? músculo no es solamente un órgano Мышца это не только один el орган, cual contrae y relaja. который как сократился и расслабился. Aunque no lo creáis, el sistema muscular Мышечная система, tiene una acción endocrina у muy fuerte. нее есть очень сильная эндокринная функция. ¿Vale? Cuando habláis del sistema endocrino, И когда вы говорите про эндокринную estudiamos la систему, hipófisis, el когда мы изучаем páncreas, гипофиз, поджелудочную, ¿vale? Nos olvidamos que el músculo es un órgano endocrino. мы забываем, что мышца это также эндокринный орган. Es un órgano, Y поскольку un órgano. это орган, Estoy diciendo que sea porque mueve y ya está, ¿sabes? Un órgano. ну то есть, чтобы вы поняли, что и помнили, что это еще и орган, а не просто Пипи. что-то, что двигается и все. Que pide. И что нужно тогда Hay unas мышце? moléculas То есть есть молекулы, señalizadoras, которые дают сигнал. son las famosas mioquinas, que ahora se Это estudian mucho. миокины. Las mioquinas son la manera que tiene el músculo Это способ, через который мышцы enviar направляют un mensaje endocrino сообщение эндокринное y pedir cosas. и просят что-то, просят для себя какие-то вещи. Tú comienzas un trabajo de intensidad, Например, ты начинаешь интенсивно тренироваться, pues el músculo и мышца, pide al hígado.
она как бы просит у печени. Oye, yo me estoy quedando sin reserva de energía. Слушай, я остался без запасов энергии. Necesito que tú Мне нужно, чтобы ты comiences a moverte начала двигаться, y necesito que me mandes energía. и мне нужно, чтобы ты мне прислала энергию. Entonces, esto es lo que ocurre. И это то, что происходит. Si tú vas dando una abundancia energética, И если ты энергетически, ну как бы наполнен, pensás que metabólicamente, metabólicamente, lo que es nuestro metabolismo, nuestro fenómeno metabólico, в метаболическом плане viene de periodos de hambruna. приходят периоды голода. Vale, hemos pasado hambrunas durante toda nuestra evolución hasta este periodo de abundancia. Имеется в виду, что у нас на протяжении нашей эволюции были периоды, когда у нас был голод. Entonces, el cuerpo es muy bueno almacenando energía. И тело, оно очень классно может как бы сохранять энергию. Y no solamente almacenándola, sino que И не intentando no только gastarla. ее сохранять, а еще как бы пытаться ее не тратить лишний раз. Si te quedas sin energía, te mueres. Потому что если ты останешься без энергии, ты умрешь. Entonces, él Поэтому busca las vías. садишься на De диету. un día para otro, И получается, digo, pues hoy la dieta del limón, hago limón todo el día. и говори, и начинаешь целый день пить воду с лимоном, Entonces, допустим. esto, И это el cuerpo dice, a ver, yo de repente tengo un montón de energía, de repente no tengo nada. тело говорит такое: так, стоп, у меня была куча энергии, а тут резко у меня ничего нету. Bueno, pues esto yo entiendo que vamos a pasar hambre. И я понимаю, что, наверное, сейчас начнется голодовка. Entonces, al contrario, И, voy a almacenar más. и я тогда возьму и начну еще больше накапливать. Lo justito, Мгм. para que tú puedas ir tirando Правильно. И el тогда tiempo тело máximo posible. будет давать тебе вот тот необходимый минимум для того, чтобы ты могла продержаться максимально долго. Entonces, eso está bien. И это окей. Entonces, Да, si скажем tú так. creas un déficit calórico, Если у тебя дефицит калорий, pues tú poquito a poco ты по чуть-чуть pues, irás aprendiendo a Y тело gastar la energía. будет по чуть-чуть учиться по-другому тратить энергию. Pero es que si tú encima de eso Но если ты помимо этого entrenas, haces un будешь entrenamiento, еще тренироваться, no me refiero a un entrenamiento de, bueno, a caminar un poquito, sí, depende, pero vamos a un entrenamiento interesante. fuerte, да, то есть ну, как бы он не говорит там походить немножко, а мы, допустим, возьмем тренировку достаточно Pues entonces tú estás creando сильного характера. dos estímulos, И тогда у тебя создается два стимула, dos señalizaciones. два сигнала. Bueno, por un lado, С одной стороны, un estrés metabólico, у тебя метаболический стресс, el músculo pide energía, мышца necesita просит energía, энергии, ей нужна энергия, tengo que reparar fibras rotas, потому что нужно восстанавливать разорванные волокна, necesito reconvertir moléculas para hacer la contracción. молекулы превращать для того, чтобы сокращалась Un мышца. montón, ya, esto lo explicarás tú. Ну и там вот очень много всего. Y al mismo tiempo estás creando un estrés mecánico. И в то же время создается механический стресс. Esos son los dos estímulos И вот эти два стимула, que el cuerpo necesita. которые телу нужны, Recordarle напоминать que hay que ему, quemar energía, что энергию надо сжигать, utilizar vías использовать пути metabólicas diseñadas para метаболистические, quemar energía которые имеют дизайн именно для того, чтобы сжигать y энергию, al mismo tiempo и в то же время dar un estrés metabólico, убирать метаболический стресс, sacarlo de la rutina. как бы доставать из рутины. Le entra comida, pollo, guardo, entra pollo, Да, когда guardo, еда зашла, буду хранить, еда зашла, буду хранить, складировать. guardo. Да, и так складирую. Porque cuando no tiene dónde guardar, Потому что когда уже заканчивается la va a место, в guardar котором en donde pueda хранить, guardarla. тогда тело будет хранить там, где Y el получится. tejido adiposo, y esto И Ferran lo ha dicho más de una жировая vez, ткань, и Ферран вам это говорил не Es раз, tóxica. она токсична. tiene toxicidad. Да, то есть у нее есть определенная La grasa токсичность. almacena Да. muchísimo. Жир очень много токсинов в себе Y складирует. esto que te lo digo una persona que comienza a bajar de peso, Y que todo- la pasa fatal. И очень часто поэтому человек, который начинает прям худеть, ему тяжко, ему тяжело. Antes de ir a hacer el coffee break, quería explicar esto. Перед кофе-брейком я хотела вот это вам объяснить. Un hígado Печень funcional sano es un músculo sano. здоровая и функциональная – это здоровая мышца. Cuando empezamos a generar un hígado graso, Когда у нас начинает появляться ¿Qué vemos? печень, что vemos мы una видим? disfunción también a nivel Дисфункцию также на muscular. уровне мышц.
¿Por qué? Почему? ¿Qué función tiene la insulina? Какая функция у инсулина? Понижать уровень глюкозы. Bajar nivel de glucosa. Vale, ¿y cómo lo hace? ¿Y как она это делает? Открывает ворота в клетке, чтобы... Abre la puerta de la célula para que se entra glucosa. Vale, ¿en todos los tejidos? Это так во всех тканях? Ну, здоровых. En los tejidos sanos. No. Нет. El músculo, Мышца, el cerebro, головной мозг, no dependen de la insulina para они captar не зависят от azúcar. инсулина для того, чтобы Sí. выхватывать сахар. El músculo activo. Мышца активная. Si el músculo está activo, Если мышца активная, no hace falta insulina ей не нужен инсулин para que, por ejemplo, для того, чтобы, el например, glucógeno del hígado гликоген из печени viaje hasta el músculo. путешествовал в мышцу. Si el músculo está parado, Если мышца как бы не solo восстановлена, puede recibir insulina она Hay может получать azúcar. инсулин, Sí. сахар есть, si hay insulina en sangre. и если есть инсулин в крови. ¿Se entiende esto o no? Это понятно или нет? La insulina То есть ayuda инсулин a помогает distribuir el azúcar. распределять сахар, Lo baja en sangre porque es tóxico. опускает его количество в крови, потому что это токсичность, это токсин. Pero si yo activo la musculatura Если я активизирую мышечную массу, en ayunas, допустим, sin и insulina, при этом я не ем, например, без инсулина, hay disponibilidad то есть предрасположенность energética. энергетическая, Porque la glucosa puede ir al músculo. потому что глюкоза может пойти в Si no, мышцу. no. Если нет, тогда нет. ¿Ok? ¿Qué ocurre? И что происходит? Cuando el músculo no se activa, Когда мышца не tengo la insulina активизируется, alta, у меня высокий инсулин, envío и я направляю azúcar aquí. сахар сюда, Pero llega un momento en но que está приходит lleno. момент, когда там уже все переполнено. ¿Qué hace el cuerpo? И что делает тело? Tiro más insulina Я дам больше y meto más инсулина azúcar и больше сахара. hasta que el músculo le До того dice, момента, пока мышцы y los не tejidos скажут, dicen, и ткани basta. не скажут стоп. pero el cuerpo ¿qué hace? Но Sube la тело insulina что делает? Оно y поднимет mete más инсулин azúcar. и больше сахара, да. Y esto se llama resistencia a la И insulina. это называется резистентность Cada к vez инсулину. necesito То más есть каждый insulina раз мне нужно будет больше инсулина para ir metiendo azúcar. для того, чтобы посылать и давать сахар. Y a los 50, И где-то 60, в 50-60 el páncreas dice basta. поджелудочная скажет стоп. Ya he tenido mi ciclo vital. У меня уже это мой se жизненный degrada. цикл закончен условно, Y luego клетка empiezan los начинает problemas. разрушаться, и тогда появляются Porque проблемы. tengo el azúcar alto, Потому что сахар высокий, ¿sí? Toxicidad, токсичность, los vasos se degradan сосуды разрушаются. y es muy peligroso. Y- Pero vamos tarde. Это очень опасно, потому что здесь мы уже сильно опаздываем. ¿Sí? Да? Pregunta. Вопрос. Вопрос. Вот эти препараты, которые увеличивают, ну, как Y повышают estos medicamentos ткани, к инсулину. que hacen a los tejidos más sensibles a la insulina. Это оно ухудшает ситуацию? ¿Esto va a empeorar la situación o mejorar? Es que todo depende del contexto. Все зависит от контекста. Claro, es que el deporte Спорт, te hace más sensible a la insulina. он тоже дает тебе больше чувствительности к инсулину. ¿Esto es malo? No, Это плохо, porque también te quita calorías. потому что он и калории у тебя забирает. Pero claro, si tú no Но haces nada, если ты при этом ничего не делаешь, pues claro que va a Конечно. hacer que al final el músculo это будет мышцу se vuelva graso. превращать в жирную. Esto es tejido Más rápido, adiposo. ¿sí? ¿Eh? Más rápido? Claro. Да, конечно. Es que todo depende del contexto. Все зависит от контекста. No hay nada que sea bueno o malo. Здесь нету ничего, что можно сказать, оно либо хорошее, либо плохое. Yo lo he dicho, el Ozempic И я вам говорила, что Оземпик a nivel médico tiene una función. в своем, ну, если посмотреть на него с медицинской точки зрения, у него No es есть una función mala. функция, и это неплохая Pero ¿qué функция. uso se le da? Но при этом как его используют, Se le da mal uso. его плохо Y este es el используют. problema. И это и есть проблема, No el medicamento. а не само лекарство. Si как lo таковое. piensas, lo estudias y lo Если entiendes, вы понимаете, если вы поизучаете этот hay gente que вопрос, se puede beneficiar de есть esto. люди, которые на самом деле могут взять от этого препарата пользу. Pero no se hace un buen uso, Но просто сейчас его используют вообще не туда, como siempre. как всегда. Есть клиентки, которые используют Оземпик, но при этом они сейчас направлены
это питание и плюс спорт, и результат вообще потрясающий, и по всем анализам они уже сейчас сходят с препаратом y con control del endocrinólogo. У них вообще все супер. Ella dice que tiene 3 clientes, 3 pacientes. Ellos toman Ozempic y ellos también tienen como actividad física, tienen como régimen de alimentación y también se van al especialista de endocrinólogo y dicen que todas 3 tienen pruebas analíticas mucho mejor y todo va muy bien. Hay un buen uso. Потому что его правильно используют. Hay como un protocolo, hay como una esquema de... Ozempic, esto, para que entendáis la historia, esto no es nuevo, Чтобы вы понимали, Ozempic это не новая тема. Las hematoglutinas son viejas, o sea, esto se usan... Bueno, el Ozempic es el nombre del fármaco, sí. La casa comercial, pero el nombre son somatoglutinas. Somatoglutин, это, я так понимаю, название самого препарата, потому что Ozempic это как, ну, это марка, sí, это марка. Ozempic es la marca. Ozempic это марка, да? Это есть лаборатория, которая делает этот Ozempic. Vale, como la mayoría de fármacos que conocéis por los nombres, no conocéis el nombre químico. То есть, грубо говоря, большинство препаратов мы знаем по названию, но не по химической вот этой составляющей. El ibuprofeno, frenador, por ejemplo, Tylenol. Tylenol, sí, sí. Понятно название. Pues son las hematoglutidas. Сематоглутид. Sí, te pongo el nombre. Сейчас он мне покажет название, чтобы я прочитала. Semaglutida, perdón. Семаглутид. Семаглутид. Это как название этого... Esto es viejísimo. И оно на самом деле очень старое. No creáis que se inventó los Ozempic. Не думайте, что его изобрели вчера. Semaglutid. Estaba la metformina durante mucho tiempo. La metformina, que era otro fármaco. Metformin, это тоже известный медицинский препарат. Es que había otros fármacos. Es que no es nuevo esto del Ozempic. El Ozempic, ¿por qué se ha popularizado? Почему стал популярным Ozempic? Porque han logrado... Потому что... O sea, estos fármacos lo que hacen es sensibilizar la insulina porque sensibiliza unos receptores que son los conectores. Эти препараты делают больше чувствительность к инсулину, потому что они делают более чувствительными рецепторы. Son los receptores GLUT, se llama GLUT. Это рецепторы GLUT. GLUT 1, GLUT 2, GLUT 3, GLUT 5. GLUT 1, GLUT 2, GLUT 5. Estos fármacos para los pacientes эти diabéticos, медицинские препараты для пациентов, например, диабетиков, que generan muy poquita insulina, они для тех, у которых очень мало производится инсулина. en vez de tú darles insulina И вместо того, чтобы давать им инсулин y tener que estar regulando todo el rato и постоянно регулировать, проверять вот это количество сахара, tú das una molécula ты даешь им одну молекулу, que lo que hace es que которая что делает? esa poquita insulina que tú creas, Вот то небольшое количество инсулина, которое ты создаешь, digamos que el cuerpo la puede utilizar muy bien. Тело это небольшое количество может очень хорошо после этого использовать. Permite que el cuerpo Тело, absorba mejor esa insulina, оно лучше начинает поглощать la инсулин utilice mejor. и использует его намного лучше. Esa poca, Даже вот то небольшое маленькое pues количество. eso está bien. И это Y окей. está súper bien И porque это очень una хорошо. persona diabética, Потому что, например, диабетик, insulinodependiente, который зависит от инсулина, pues no tiene que estar todo el día pendiente он de не que должен sube la целыми glicemia. днями проверять, следить, поднимается, опускается уровень. Y yo entiendo porque, por И ejemplo, я понимаю, почему, diabético durante un tiempo que se hizo es una putada, porque si pasa... что это как... Yo era diabético. Он говорит, я как человек, у которого когда-то был диабет, я понимаю Si это. tú tienes que, por ejemplo, ir a hacer deporte, algo, Потому что, например, ты идешь заниматься каким-то спортом, de repente te da un bajón de glucemia и у тебя опускается гликемия, да? Индекс гликемический очень сильно резко опускается. Говорит, у меня такое было. y lo siguiente que recuerdas es despertarte y decir dónde estoy. И потом следующее, что ты помнишь, это ты просыпаешься, открываешь глаза, где я. Entonces, estos fármacos están bien И поэтому эти лекарства это porque хорошо, la gente потому что люди, diabética диабетики, pues podía llevar una vida más normal. они могут вести более нормальный образ жизни вместе с ¿Qué ними. pasaba también? Но что происходит Que еще? aparte de que los parámetros se regulaban, В тот момент, когда уже более отрегулированные como показатели, la glucemia, el azúcar se utiliza como mejor, и, грубо говоря, когда сахар уже используется pues в правильном el более paciente empezaba направлении, a bajar de peso. Bajar Bajar de peso. пациент начинает худеть. Perdía peso, pero sí, tenía menos
menos sensación de hambre, у más него ansiedad, no sé. уменьшается ощущение, ну, чувство голода не такое сильное, и в принципе начинается Pasaba похудение. con estos nuevos fármacos, estos nuevos modelos de fármacos. И это Ozempic, происходило, sí. когда люди принимали вот эти вот лекарства нового характера, нового порядка, Entonces, Оземпик и так далее, поколение, да. aquí lo hemos cagado. И здесь мы укакались. Aquí ya lo hemos cagado. Да. ¿Por qué? Почему? Pues porque yo escucho algo Потому что я слышу что-то, que dice, что говорит, vas a perder peso ты похудеешь, sentado en el sofá de tu casa. при этом сидя дома на диване. Eso es como decir que te va a tocar la lotería. Это то же самое, что сказать, что ты выиграешь в лотерею. Entonces ya lo hemos cagado. И ну тут мы обкакались, да. Fármaco libre, no sé qué. Потому что это тот медицинский препарат, который в свободном Yo доступе. voy, me meten una inyección. Да, я пошел, взял, купил, уколол или что, Estoy принял. un mes perdiendo peso Я целый месяц худею, y no tengo ni que ir al gimnasio. и даже в зал можно не ходить. Ya lo hemos cagado. Ну и тут реально мы как бы... Porque esto pasó en España, ¿eh? Потому что в Испании так произошло. Tengo relaciones con farmacéuticos. У меня есть как бы фармацевты знакомые. Y me decían, И они мне говорили, es que no hay, no es en PIC. en No hay, фармации no en España. говорят, что в Испании даже в аптеках не купишь Оземпика, потому что нету, разобрали. Los pobres diabéticos que tienen que hacer el tratamiento, То есть как бы он нужен диабетикам, которым действительно нужен курс лечения, los laboratorios no suplen. а лаборатории не дают достаточного количества. Porque ahora lo quiere todo Dios para bajar de peso. Потому что сейчас все его пораскупали просто для темы похудения. Se prohibió. И это потом запретили. Ahora hay otras casas españolas que hacen un fármaco similar. Сейчас есть другие компании фармацевтические, которые начали выпускать похожие препараты. Entonces, el Ozempic no es que sea malo, Поэтому Оземпик он неплохой, es que se utiliza mal como preparato. просто его плохо используют. Entonces, ahora han salido estudios Поэтому сейчас появились pues, исследования, de toda la gente que ha usado el Ozempic durante un montón de tiempo sin realmente necesitarlo. сильно состав. И эти исследования были проведены на тех людей, которые достаточно долгое время принимали Оземпик, хотя он им не нужен был на самом деле. Ahora sí, ahora pues retinopatías, Ретинопатия. sí, problemas oculares, Ага, проблемы с сетчаткой, проблемы с глазами. oculares, ahora hay un fallo renal por ahí que dicen, esto daña el riñón. Очень сильный вред почкам был нанесен. Bueno, pues ahora está todo esto por ahí. И на самом деле там куча всего сейчас воздействия. Это мы немножко вам про историю этого препарата. Ozempic Break.